Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Когда началась война, мне было 3,5 года. Я коренная ленинградка, финка по национальности. Вот у меня есть свидетельство о моем рождении, где точно сказано, где я родилась и когда я родилась. Село Колтуши. Это село известно тем, что там жил и работал известный русский ученый, академик Павлов Иван Петрович. Расскажите, пожалуйста, когда вы были эвакуированы и как происходила эвакуация? Нас эвакуировали из Ленинграда 25 марта 1942 года по Ладожскому озеру по дороге жизни. Лед был тонкий, часто раскалывался. И еще немецкая авиация бомбила трассу. Я этого не знала. Это мне рассказала тетя. Было очень страшно. Как она вспоминает, в машину, с людьми, которая ехала впереди нас, попала бомба, и она ушла под лед. Эвакуировались мы всей семьей. После Ладоги, после Ладожского озера, нас везли на поезде в телячьих вагонах. Вагоны были заполнены людьми. Поезд часто останавливался, когда начиналась бомбежка. На станциях изредка кормили, выносили больных, выносили умерших. Так случилось с моим младшим братом Илмаром. Он умер в поезде, на станции его вынесли, чтобы похоронить. Где он похоронен, мы, конечно, не знаем. А куда вас эвакуировали и какой была жизнь в эвакуации? Нас эвакуировали в Сибирь, Красноярский край, Партизанский район, поселок Хабайдак. Жизнь там была лучше, но также были болезни, голод. Единственное, не было бомбежки. В Сибири у нас умерла наша младшая сестра Айра. Потом умер папа 13 сентября 1942 года. Несчастный случай на лесозаготовке. И заболела тифом мама, тоже умерла. Я помню смутно, как хоронили мою маму. Но тогда я, конечно, не все понимала, что происходит с нами. Остались мы вдвоем со старшей сестрой. И нас определили в детский дом. Тетя наша, Анна Андреевна, тоже была эвакуирована из Ленинграда, но она с резиновым заводом остановилась в Уфе, где устроилась на резиновый завод под номером 688. И в 1944 году она нашла нас, приехала за нами туда и привезла нас в Уфу. С какими трудностями вы столкнулись в Уфе? Ну, во-первых, я плохо знала русский язык, пришлось изучать русский язык. У нас не было своего жилья, тоже было трудно. Но народ Башкирии был очень добрый и хорошо относился к нам, помогали продуктами. Где вы были в День Победы? Что делали и что чувствовали? День Победы я очень хорошо помню. Люди выходили на улицу, радовались, обнимались, плакали, поздравляли друг друга. Это был настоящий День Победы со слезами на глазах.
То, что пережили жители блокадного Ленинграда, это настоящий подвиг. Это надо помнить, об этом нельзя забывать и передавать из поколения в поколение, чтобы этот ужас больше не повторился. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.